З вами Діана. І сьогодні ми поговоримо про поняття, яке ми переважно не бачимо, але відчуваємо про ауру людини. Що ж таке авра і з допомогою чого ми можемо її побачити? Про це ми дізнаємося, якщо звернемося до Денис, Юлія. Лілія. Ярослав. Сабіна. Андрій. Михайло. Микола. Знайомтесь це Денис, і саме він знає про ауру найбільше. Адже єдиний в Ужгороді досліджує її за допомогою ГРВ Методу. ГРВ. метод почав свій історичний путь з врем'яно. СССР. Когда жили э, семья Кирлян, муж с женой, они проводили исследования на стекле, пропуская ток через него, и получали э, из объектов, которые помещены на стекло, помещали, из, э, получали фотографии излучений этих объектов. Это были простые вещи листочки зеленые или опавшие, синие листочки. Это были монеты, денежные монеты, ну все, что им попадалось под руки, размером не превышающим размеры 10 на 10 стекла, сантиметров 10 на 10. Вот. И э, заметили, что излучение всегда разное. И даже если взять один и тот же объект, например, листочек дерева зеленым, когда он только что сорван с дерева, он дает одно излучение. Если он постоял 3 дня, он дает совершенно другое излучение. И, соответственно, через 10-20 дней третье излучение. И они отметили, что разница от разных живых объектов, ну, которые мы называем живыми, от пальцев рук человека, например, они всегда разные. И начали они первые интересоваться, почему они, эти излучения фотонные, почему они разные. Они пробовали фотографировать и в черно-белом режиме фотографии, и цветные фотографии, и даже рентгеновские снимки пробовали делать от объектов, помещенных на диэлектрик стекло. больших результатов они добились тогда, когда им посчастливилось, и они начали свои исследования в лабораторных условиях тогдашние. А керівники науки їм предложили, і вони продовжили свої дослідження непосредственно в научних лабораторіях. І по цьому поводу написано ряд їхніх робіт, которые звісно в мировой науке і широко доступні в інтернеті. Ми вирішили провести невеличкий експеримент. Сфотографували мою авру у звичному для мене стані. І після того, як я випила чашечку кави. И справді вона має тунізуючий ефект і може покращити мує само почуття. Мы сделали тест на первая методом до кофе питья и после кофе питья и мы отмечаем, что кофе действительно в некоторой степени влияет на нас. На организм оно действует охлаждающе. оно гасит огонь пищеварения и для тех людей, которые горят огнем, это влияет позитивно. То есть, например, я плываю огнем, злость. То есть, если мы добавим чуть-чуть охлаждающего элемента, а именно кофе, то мы успокоимся и уравновесимся. Это правильно. Но применительно к тебе и твоим исследованиям получается следующая картинка. поджелудочная железа, она ослабилась в результате воздействия кофе. Это говорит о том, что избыток охлаждения, который дает кофе организму, он для тебя не полезен. Дальше. Мы имеем огромные серьезные провалы в сердечно-сосудистой системе. Это говорит о том, что защита ослабла. Защита под воздействием определенной эмоции, которая порождается в результате того, что мы употребили кофе. Это эмоция раздражительности. Хотим мы этого или не хотим, но раздражительность ломает нашу защиту. Она вносит хаос в энергию ауры. Поэтому когда мы пьем кофе, мы должны позаботиться о том, нужно ли нам оно в действительности, это первый вопрос, нужно ли нам охлаждать нашу пищеварительную систему. Это первый вопрос. И второй, насколько мы защищены от последствий кофеина поскольку именно он вносит раздражительность в организм. Вот. В этом плане можно посоветовать пить либо без кофеина кофе, либо уравновесить кофе какими-то э, продуктами, э, которые общеприняты. Например, это может быть молоко коровье. Коровье молоко хорошо э, тонизирует и уравновешивает вкус кофе. Это может быть выпитый мятный чай, э, который в принципе тоже может охладить организм. Или имбирный чай, который, наоборот, может согреть организм. Есть даже, я знаю, рецепты кофе, которые приготовлены с имбирем. То есть оно уравновешивает и гармонизирует последствия причиненные кофе. РВМ тут может показать разницу между аурой закоханной пары и парой просто хороших друзей. Понимание взаимоотношений в обществе ⁇ это очень серьезная проблема современности, потому что нас окружают постоянно проблемы материального характера, социального характера. И ключевым, конечно же, в этом есть взаимоотношения между мужчиной и женщиной. Это всем интересно. Более того, мы знаем, что много разводов между уже заключенными парами, и даже многие воздерживаются от заключения брака, чтобы не вступать в какие-то обязательства, да? для того, чтобы не приходить в конечном итоге к проблеме развода как таковому. <coughs> Мое мнение такое, что ГРВ-метод, он может способствовать решению таких проблем. Я бы сказал, даже превентивно избежать таких проблем, если к этому подойти разумно и с умом. ГРВ-метод метод может показать, на каком уровне взаимоотношения находятся партнеры мужчины и женщины. Мы используем э, научный метод, ГРВ-метод для измерения ауры, но мы вынуждены обращаться к понятиям, которые выходят за грани науки. Это понятие в первую очередь о первоэлементах. Первоэлементах, которые образуют конституцию человека. То есть вода, огонь, земля, эфир. Таковы первоэлементы. И оценивая взаимодействие двух людей, двух личностей, то ли мы оценим это в дружеских отношениях, то ли в семейных отношениях, мы должны отталкиваться в первую очередь от этого. Я говорю о том, что есть первоэлементы, которые изначально несовместимы. Ну, в частности, мы определяем это от даты рождения, от знака зодиака. Если знаки зодиака по первоэлементам сходятся, есть одноименными, тогда пара имеет право на существование. Если они стоят в противоположностях, тогда эта пара долго не просуществует. Например, земля совместима с землей, вода с водой и так далее. Можно говорить о э, хорошей совместимости, как с нашей парой это происходит, э, огня и земли. Тут все в порядке. И в природе так, и в вза взаимоотношениях точно так же. Девушка, огонь подогревает землю мужчину. И земля дальше дает урожай. Тут нет никакой э, несовместимости. Это совместимость стихии. Сейчас мы провели тестирование на грвм методом наших друзей. Вот. И они выпили чай, рыдяной чай. И мы видим, что ну, они пили Иван-чай и малина листовая. Вот. И мы сделали замеры до и после выпивания чая и обнаружили, что на Андрея Иван-чай и Малина подействовали очень позитивно. У него нормализовалось кровообращение, улучшилось в печени, в почках кровообращение и выделение тепла. Вот. Но это был предсказуемый результат, потому что именно так действует Иван Чай на мужчин. И в частности применительно к, к Андрею это был великолепный результат. А касательно Сабины, то Иван Чай и Марина не подействовали существенно, и можно сказать, что практически не подействовали. Поэтому, якщо б ми збирали людей э, якісь профілактичні воздействия, то ми б могли з увереністю сказати, що підходять в даний текущий момент при її уровні здоров'я. Аура є свого роду продовженням нашого фізичного тіла. У міру духовного зростання аура здатна збільшуватись. Тож і ми вирішили перевірити ауру одного з представників духовного вчення Міжнародного товариства свідомості Кришны. Таким образом, грв метод он как раз дает возможность увидеть эти негативные психосоматические реакции. Именно негативные позитивные тоже дают возможность увидеть. Но для излечения нас интересует именно причина негативного характера. какие они в нашем мире. Это гнев, раздражительность, страх тоже. Это э, нежелание слушать э, других людей, нежелание вступать в какие-то отношения. То есть изначально мы хотим отношений, но э, поскольку встречаем жизненные трудности, мы хотим э, скорее всего убежать из этих отношений, в то время как они нас чему-то учат, эти отношения. Таким образом приходит понимание, что наука здесь вплотную подходит к понятию духовности, к понятию морали, этики, потому что именно эти вещи рассматривают жизнь с точки зрения наших эмоций и чувств, наших реакций на жизнь, как мы относимся к жизни, какой образ жизни мы ведем, чем мы питаемся. І в этом плані лично мне очень помогли помогли практики і знання, которые є в йогі. Будь-який людський стан відбувається на кольорі аури. Якщо ми змінюємось, то відповідно змінюється колір нашої аури. Якщо аура темніша, то це свідчить про те, що в нашому емоційному стані переважають роздратованість стрес, гнів та інші негативні емоції. Если же у нас светлее, то навпаки в На ради с неймоси превожают Есть авторитетный ответ, это аюрведа называется. Аюрведа она относится к ведической литературе, и там говорится, что аура это очень простое объяснение. Она преобразуется из пищи. То, что мы едим, это превращается, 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 превращается. превращается превращается в шукру семя. Вот. А семя превращается, дальше идет в отжес. Это недостаточно, если семя не человек теряет по каким-то причинам, неправильно ест, неправильно спит, много работает, пьет, курит, мясо ест, там, то отжеса семя мало и мало количества отжеса. Вот. Отжес это иммунная система человека. И аура образуется из за это. Чем больше отжеса в теле, э иммунная система так называемая. Он больше аура человека она разные цвета имеет там белый синий это красный вот. и защитный поле иммунной системы поджис дальше превращается в теджис Это иммунная система в теджис это несколько капель Сердце находится они дают энергию сердца и вся проблема вот если мы вспомним о спиде о дефицит, то недостаточность то есть это связано со всеми Причинами малой выработки, потому что не хватает вот семени и семя завод не перерабатывает, не, не происходит отжеса выработки. Из-за этого причины болезни. При исследовании любых практик духовного плана нас в первую очередь интересует это сердце. Сердце есть вместилищем любви, радости, мира. Поэтому очень важным показателем является именно сердце. В данном случае мы имеем здоровое, сильное, любящее сердце, которое нам показано по правой руке, и по левой руке также здоровое любящее сердце, но которое, однако, несколько ослаблено. Поэтому есть причины, потому что наш мир, в котором мы живем, он полон стресса. Он полон разочарований, и все эти вещи, они жесткие, они грубые. И мы должны находить в себе силы, чтобы преодолевать их. А как мы можем и откуда мы можем найти эти вещи, это в первую очередь сердце. Таким образом, сердце, оно является как бы аккумулятором этой энергии, аккумулятором благости, аккумулятором э, энергии самой ауры. И в дальнейшем при контакте с миром сердце раздает свою энергию по всему организму, замещая те места, где нам не хватает этой энергии. То есть мы можем говорить о кладе, о сладе, который закрыт в сердце. Вот. В этом плане жизнь вносит свои коррективы, и постоянно необходимо реагировать на жизнь именно позитивно. Позитивные реакции на жизнь позволяет сэкономить энергию сердца, не перерасходовать ее и <coughs>, нести людям только мир и любовь. Конечно же, всему этому учат любые духовные практики. Если духовная практика учит чему-то другому, значит это тоже не духовная практика. Но самое главное, что накапливает энергию в сердце, как вы думаете, что это есть? Это молитва. Искренняя, сердечная молитва восстанавливает энергию сердца. Неважно, в какой традиции вы находитесь. Христианство, буддизм, мусульманство, ислам и так, далее, и так далее. Важно, чтобы когда вы молитесь, отеплялось от сердце. И когда это происходит, тогда накопление энергии идет через верхнюю эндокринную систему. Это гипоталамус, гипофиз, гипотелам через железо эндокринной системы идет пополнение энергии в сердце, и канал взаимодействия ума и сердца восстанавливается. И тогда можно сказать о том, когда этот канал восстановлен и огонь в сердце накоплен, тогда можно сказать, что два человека светятся одинаково по силе, и светятся на одинаковой, ну так скажем, тактовой частоте, на одинаковой вибрации. И когда они светятся, мы называем это в унисон. видоображение нашего физического тела. И у агитной жены она ее Когда мы говорим о состоянии ауры в особых каких-то состояниях человека, мы можем говорить в контексте, например, измененного состояния сознания, а можем говорить в контексте, например, беременной женщины. Да? Если так случается, что женщина еще не знает, что она беременна, то этот метод позволяет увидеть это. Каким образом? В области урогенитальной сферы есть сильнейшее излучение повышенной активности. О чем это говорит? О том, что сам ребенок, который находится и развивается плод да, в утробе матери, он излучает уже свою ауру. И она уже защищает и его самого, и мать. И часто мы видим, что у матери, которая беременна, меняется предпочтение в жизни. То есть у нее меняется предпочтение в еде, в запахе. Какие-то запахи отторгаются, какие-то принимаются, наоборот, больше. И так же самое еда. То это воздействие ауры самого ребенка. Вот. И на этом приборе мы можем увидеть увеличение интенсивности свечения ауры, потому что женское тело, кроме Сосуда, который дает вмещение, да, где выносить ребенка, он дает энергетическую защиту. И это, и это видно по излучениям ауры, что плотность ауры становится больше, сильнее, таким образом энергетически защищая и саму мать, и самого ребенка. И в этом случае нужно говорить о том, какой образ жизни ведет мама. То есть если она употребляет алкогольные напитки сигареты, то она разрушает таким образом свою защиту и защиту ребенка. Если она ведет чистый образ жизни, то есть, например, хотя бы раз в день осуществляет молитву, омовение водой, чистой водой, это все улучшает состояние ауры. Конечно же, тот же валерьян, тот же мускус, та же сода, она не противопоказана беременным женщинам, поэтому они могут это использовать как энергетическая защита и себя, и ребенка. Очень важно, о чем думает будущая мама, потому что плод, как ни странно, в ребенке, он чувствует мысли матери. Мама может не говорить что-то, не произносить словами, но мысли и чувства он ощущает. Поэтому для будущей матери это важно Це зерцать прекрасне, природа, бив більше на природі, тому що природа розжигає внутрішній огонь, зажигає ауру. Общатися більше з духовними людьми, те, які лампочки. Коли ми хворіємо, перебуваємо у стані стресу або ж перевтомлюємось, наша енергія аури стончується і слабшає. Цікаво, як зміниться аура людини після тривалого фізичного навантаження. Ще й з викидом адреналіну. Провівши експеримент з чемпіоном світу по шедукан-карате з Михайлом Годенцем, ми дійшли до висновку, що дане фізичне навантаження врегулювало його психофізіологічний стан, а отже, пішло йому на користь. В частності вони почали його на підготовці спортсменів к серйозним Олімпійським іграм. І заметили, що этот метод в фізкультурі. В спорте в целом человек, если слушается рекомендаций, которые дает оператор ГРВ-метода, то он может очень быстро развиваться в спорте и набирать очень серьезных баллов и результатов в том спорте, в котором он себя реализует. И кроме того, это позволяет ему избежать многих болезней, которые свойственны профессиональному спорту, потому что чрезмерные физические... Нагрузки дають і негативні результати, человек, к сожалению, часто. для кожного поняття аури має своє особисте значення. Для когось це дух, душа або ж енергетична оболонка. Зрештою, це все умовні поняття. Головне не це, головне щира віра та підтримка свого енергетичного балансу.